Глава 7. Стук в дверь. Я его спас. И это не был сон, часто им снившийся. Нет, он в самом деле возвратился в свою семью, а жена его все-таки трепетала и мучилась смутным, но тяжким предчувствием. Они жили в такой сгущенной и темной атмосфере, народ был так изменчив и мстителен в своих настроениях, так часто ни в чем не повинных людей убивали по неопределенному подозрению или просто из злобы, что не приходилось этого забывать. Она отлично знала, что многие такие же безупречные люди, как и ее муж, и не менее его драгоценные для своих близких, каждый день подвергались той судьбе, от которой ее отец только что избавил его, а потому у нее на сердце было далеко не так легко, как по ее мнению следовало. Наступали сумерки зимнего короткого дня, и в эту самую минуту тяжелые телеги грохотали по улицам. Ее воображение невольно следовало за ними, ища в числе осужденных его, и тогда она еще крепче льнула к нему, бывшему тут, с нею, и трепетала еще больше. Отец ободрял ее, относясь со снисходительной жалостью к такой женской слабости, так что даже удивительно было на него смотреть. Куда девались чердак и башмачное ремесло, и номер 105, и Северная башня? Ничего подобного и следов не было. Он достиг поставленной себе цели, выполнил свое обещание, спас Чарльза, стало быть, пускай все полагаются на него. Хозяйство их велось очень скромно, и не только потому, что так было безопаснее, не возбуждало зависти соседей и не обидно было для народа, а также и потому, что у них очень мало было денег. Между тем, Чарльзу во все время, что он сидел в тюрьме, приходилось платить очень дорого за свою скверную пищу, за сторожей и за содержание некоторых из беднейших арестантов. По этой причине, отчасти во избежание домашнего шпионства, они не держали прислуги, иногда оказывали им кое-какие услуги тот гражданин и гражданка, что жили у ворот дома в качестве привратников. Кроме того, мистер Лори почти совершенно предоставил в их распоряжение Джерри Кренчера, который даже ночевал в их квартире. По распоряжению республики, единой и нераздельной. Во имя свободы, равенства, братства или смерти приказано было, чтобы на каждой двери или на дверном косяке каждого дома крупными и четкими буквами были написаны на известном расстоянии от земли имя и фамилия каждого жильца. Поэтому и имя мистера Джерри Кренчера своевременно украсило собой входную дверь нижнего этажа. А когда сгустились вечерние сумерки, сам владелец этого имени появился на пороге, только что отпустив малера, который по приказанию доктора Манетта вывел на двери имя Шарля Эвримонда по прозвищу Дарней. Среди всеобщего недоверия и страха, омрачавшее этот период времени, все нравы и обычаи ежедневного обихода переменились. В маленьком хозяйственном мирке доктора, как и во многих других, все предметы ежедневного потребления покупались с вечера в небольшом количестве и в различных мелочных лавочках. Люди только о том и думали, как бы поменьше обращать на себя внимание и не подавать повода к сплетням и пересудам. С некоторого времени мисс Прос и мистер Кренчер исполняли должность поставщиков провианта. Она заведовала деньгами, а он нес корзину. Всякий день, под вечер, около того времени, когда по городу начинали зажигать фонари, они отправлялись за покупками и приносили домой все, что на ту пору было нужно. Мисс Прос столько лет прожила во французском семействе, что могла бы так же хорошо научиться французскому языку, как и своему собственному, была бы охота, но именно охоты у нее и не было, а потому этот вздор, как ей угодно было обзывать французскую речь, был ей не более понятен, чем самому мистеру Кренчеру. Что касается ее способов приобретения тех или других товаров, она обыкновенно поступала так. Войдя в лавку, она без всяких околичностей твердо произносила какое-нибудь имя существительное. И, если оказывалось, что оно относится не к тому предмету, который ей желательно было получить, она искала его глазами, а отыскав, налагала на него руку и держала до тех пор, пока не заключала торга. А торговалась она упорно, и какую бы цену купец ни назначил, изображая цифру пальцами, она непременно давала на 1 палец меньше, чем он просил. «Ну, мистер Кренчер», — сказала мисс Прос, появившись с опухшими и красными от счастья глазами, «коли вы готовы, пойдемте». Джерри сипло заявил, что он к ее услугам. Ржавчина с него давно сошла, но вихры на голове все так же торчали наподобие гвоздей, и ничто не могло их притупить. «Нам нужно всякой всячины», — сказала мисс Прос, «и придется изрядно побегать по разным местам.
Между прочим, надо купить вина. Воображаю, какие заздравные тосты провозглашают эти красноголовые в винных погребках. «Да не все ли вам равно, мисс?» — заметил Джерри. «За ваше ли здоровье они будут пить или за здоровье старого Ника?» «Это кто же такой?» — осведомилась мисс Прос. Мистер Кренчер немного замялся, однако же ответил. «Да все равно, что дьявол». «Ну вот еще!» — воскликнула мисс Прос. «Я и без переводчика знаю, что на уме у этого люда они только и думают об убийствах, да о злодействах». «Тише, тише, милая, пожалуйста, будьте осторожнее», — воскликнула Люся. «Да-да, я буду осторожна», — сказала мисс Прос, «но между нами все-таки позволительно пожелать, чтобы на улице не было обнимания и чтобы не душили прохожих луком и табачищем. Ну, птичка, смотри же, до моего возвращения не трогайся с места, любуйся на своего милого мужа, и покуда не приду, так и сиди с ним у огня, положив головку ему на плечо, вот как теперь сидите». «Доктор Маннет, можно у вас спросить одну вещь?» «Я думаю, что вы можете позволить себе такую вольность», — отвечал доктор, улыбаясь. «Ох, ради бога, не толкуйте про вольность. Этого добра и так слишком много», — сказала мисс Прос. «Тише, милая, опять», — напомнила Люся. «Хорошо, моя косаточка», — сказала мисс Прос, энергично кивая. «Только ведь я, слава богу, подданная его пресветлого величества короля Георга III», произнося это имя, мисс Прос сделала книксон. «И стало быть, у меня такое правило. Я политики не знаю. Прах бы взял все козни их, все надежды полагаю на правителей своих. Ими держится земля. Храни, Боже, короля». Мистер Кренчер в приливе верноподданнических чувств хрипло повторил эти слова за мисс Прос, как делается в церкви. «И отлично, что вы остались таким истинным англичанином, жаль только, что простуда испортила вам голос», сказала мисс Прос одобрительным тоном. «А еще все-таки у вас спрошу, доктор Маннет. Скажите, пожалуйста, надо заметить, что эта добрая душа имела обыкновение притворяться, будто ей кажется совсем неважным то, что всего больше их тревожило, и затрагивать эти вопросы как бы случайно и мимоходом. Скажите, пожалуйста, скоро ли мы отсюда уедем?» «Боюсь, что еще не скоро. Это было бы небезопасно ради Чарльза». «Ну ничего», — молвила мисс Прос, подавляя вздох и весело глядя на золотистые волосы своей милочки, озаряемые пламенем камина. «Значит, надо стиснуть зубы и еще подождать, только и всего. Держи голову выше и сожми кулаки, как говаривал мой брат Соломон. Идем, что ли, мистер Кренчер? А ты, птичка, смотри у меня, сиди смирно». Они ушли, оставив Люси, ее мужа, отца и ребенка у ярко пылавшего камина. Мистера Лори ожидали с минуты на минуту тотчас после закрытия банкирской конторы. Мисс Прос перед уходом и лампу зажгла, но отставила ее в сторонку, в угол, чтобы им приятнее было у огня. Маленькая Люси сидела возле дедушки, обняв обеими руками его руку, а он начал вполголоса рассказывать ей волшебную сказку о том, как одна могущественная фея разрушила тюремные стены и освободила узника, который когда-то оказал ей услугу. Все было тихо и спокойно, и Люси начинала чувствовать себя гораздо лучше. «Это что такое?» — вскрикнула она вдруг ни с того ни с сего. «Душа моя», — сказал ее отец, прерывая свой рассказ и положив руку на ее руку. «Успокойся. Ты совсем не владеешь собой. Можно ли так распускать себя? Всякий пустяк, малейшая безделица тебя пугает. Ты ли это, дочь своего отца?» «Мне показалось, папа», — сказала Люси, побледнев и дрожащим голосом, как бы извиняясь, «мне показалось, что на лестнице кто-то чужой. Душенька, на лестнице ровно никого нет». Едва он произнес эти слова, как в дверь постучались. «Папа, папа, что это? Спрячьте Чарльза, спасите его». «Дитя мое», — сказал доктор, вставая и положив руку на ее плечо, «я и так спас его. Что за малодушие, моя милая? Пусти, я пойду отворю». Он взял лампу, прошел 2 комнаты, отделявшие гостиную от передней, и отпер дверь. Последовал грубый топот ног по паркету, и в комнату ввалились 4 мужчин в красных колпаках, вооруженные саблями и пистолетами. «Дома ли гражданин Эвримонт по прозвищу Дарней?» — спросил первый из вошедших. «Кому его нужно?» — сказал Дарней. «Мне нужно. Нам всем нужно. Я вас узнал, Эвримонт. Я вас видел сегодня в суде. Арестую вас снова именем республики». Все 4 окружили его. Он стоял среди комнаты, и жена, и дочь повисли у него на шее. «Скажите, за что меня опять арестуют? Довольно с вас того, что велено сейчас же отвезти вас прямо в консьержере.
Завтра узнаете остальное. Завтра поутру вас вызывают к суду». Доктор Маннет так и окаменел на месте при этом вторжении и стоял с лампой в руке, изображая из себя канделябр. Но, услышав эти слова, он очнулся, поставил лампу на стол, подошел к говорившему и, взяв его за переднюю полу красной шерстяной рубашки, сказал: «Вы сказали, что узнали его, а меня вы знаете. Как же вас не знать, гражданин доктор?» «Мы все знаем вас, гражданин доктор», — отозвались трое остальных. Он рассеянно посмотрел на каждого из них и, понизив голос, сказал после краткого молчания: «Так не ответите ли вы мне на его вопрос, как это случилось?» «Гражданин доктор», — сказал первый с видимой неохотой, на него донесли комитету Сент-Антуанского квартала. «Вот этот гражданин тамошний», — добавил он, указав на второго из вошедших. Указанный гражданин кивнул и сказал: «Да, обвинение идет от квартала Сент-Антуан». «В чем же его обвиняют?» — спросил доктор. «Гражданин доктор», — сказал первый все так же неохотно, — «не спрашивайте больше. Если республика потребует от вас жертвы, вы, как добрый патриот, почтете за счастье принести ей жертву. Республика прежде всего. Народ важнее всего. Эвремонт, нам некогда ждать». «Еще одно слово», — сказал доктор умоляющим тоном. «Скажите, кто на него донес?» «Это против правил», — отвечал первый, «но вы можете об этом спросить у гражданина из Сент-Антуанского квартала». Доктор перевел глаза на того, тот начал переминаться с ноги на ногу, подергал себя за бороду и, наконец, сказал: «Да, это совсем против правил, но уж так и быть. Обвиняют его, и притом в очень важном деле. Гражданин и гражданка де Фарж. Ну и еще одно лицо. Кто же именно?» «И это, вы спрашиваете, гражданин доктор?» «Да». «Ну так завтра узнаете. А теперь я буду нем как рыба», — сказал гражданин Сент-Антуанского квартала и посмотрел на него очень странно.